Полгода я уже на Украине, был и по Давайском, и в Донецком аэропорту. Сейчас нахожусь в Песках. И на Новый год я возвращаюсь опять в зону АТО. Я рад и счастлив своему выбору и жду украинское гражданство и искренне верю в Новую Украину. Це програма на слуху. Я Ольга Ксьонс. Рада зустрічі з вами. Сьогодні у нас в гостях офіцер ФСБ Росії, який перейшов на українську сторону, який зараз добровольцем воює у батальйоні Правий Сектор і разом з українськими військовими захищає Україну. Це Ілля Богданов. Здрасту Ілля. Здравствуйте. Скажіть, це було складне, Ну, мабуть, це було складне рішення. вот так вот взять, приехать в Украину и здесь воевать с украинцами за нашу независимость, фактически отстаивать ее? Ну, вообще решение было несложное, то есть... Нет. Это была моя давняя вообще мечта, в принципе, как-то вот так вот именно выступить на стороне добра. Но почему? Ведь вы понимали, что там уже мосты сожжены. Вы были офицером ФСБ, это, это очень серьезно. Кстати, вот вы можете сейчас несколько слов сказать о том, чем же вы занимались? Потому что последняя должность, это вы были инспектором по охране водных ресурсов, да, да. во Владивостоке? Да, ну угу. вообще, то есть я кадровый разведчик, заканчивал Хабаровский пограничный институт ФСБ именно по профилю оперативной деятельности, служил три года в Дагестане, занимался борьбой с экстремизмом, терроризмом, ну, защитой госграницы мой основной профиль, а уже дома охранял морские биоресурсы. И все-таки решиться вот так вот все, скажем, это хорошая карьера, все оставить и ехать сюда. Да, ну я просто для себя так понимал, что если я не поеду, ну, меня совесть настолько замучает, я каждый день буду понимать, что я поступил так, как не должен был поступать, и поэтому Вариантов не было. Ведь подавляющее большинство россиян все-таки считают, что то, что им говорит власть, это правда. Или все-таки они делают вид? Вот какое ваше ощущение? Ну, большинство на самом деле они поддерживают именно телевизор, и прячутся за эту ширму. То есть их даже вот сейчас какие-то экономические последствия. Я вот буквально пару дней назад общался со своей подругой из Петербурга и говорю: ну как, ощущается там кризис? Ну и что, говорит, кризис? Мне пофигу. Моя мечта сбылась, Крым наш. Поэтому такие настроения. А откуда это? Вот главное величие, но э, народу тяжело, но главное ощущать вот какое-то эфемерное величие. Ну да, это вообще такая русская черта, это вот эта достоевщина, то есть вот эта черносотенность, она в России. Только вот даже я, вот выехав только из России, я смог понять, что Россия, да, уникальная страна, все дела, но она обычная, она одна из многих стран. А когда живешь в России, тебе все время с пеленок нагнетают, что весь мир хочет бороться с Россией, что жидомасонский мировой заговор против православия. Поэтому все готовы затянуть пояса и до конца угу. бороться с империей зла. Что кругом зло, а Россия – это добро. Итак, вы решили. Вы приехали в Украину 13 июля. Да, 13 июля я пересек границу. 1 июля я ушел в отпуск, а 13 уже пересек границу. И что потом? Вы приехали. К кому вы обратились? Я вообще не знал ни одного человека на Украине. Вообще просто ни одного. Ноль контактов. Поехал автобусом на Киев с Харькова. Приехал и пошел на Майдан. Там еще в то время стояли там палатки, все дела. Но он представился мне таким алкомайданом. Это не очень люди были. Но тем не Уже менее, остатки. да, туда пошел угу. штаб, и, и да. там да, они посчитали, что поймали шпиона. Хотя я сказал, что приехал воевать за Украину, вызвали СБУ, Меня проверяли там, усиленно. Ну, недолго, кстати. Ну и все, потом проверили. И к августу я поехал на фронт. Вы сначала хотели пойти в батальон Азов, но там не сложилось. Да, в Азов меня сначала, я приехал вообще изначально исключительно ради батальона Азов на Украину. Но туда меня не взяли, там как-то посчитали, что я, возможно, шпион там или все такое. Итак, вы учились в батальоне Правый Сектор, да? Ну, После там, этого. Нет, сначала я был в батальоне Донбасс. Uh -huh. вот. А потом, когда Донбасс вывели из зоны АТО, я уже пришел в правый сектор. Вы защищали Донецкий аэропорт на протяжении месяца? Да. Фактически это был месяц. Вообще это самые приятные, позитивные, интересные воспоминания всей вот этой военной кампании. Но почему? Это же очень страшно. Да, ну там такая атмосфера дружбы, взаимовыручки, какого-то братства такое все на грани того, что вот завтрашней минуты уже может не быть. Но ну, это прекрасное такое вообще состояние там, на самом деле. Вы говорили о том, что вы фактически здесь воюете не только за справедливость, но и за Россию, за то, чтобы там все поменялось. По вашему мнению, насколько возможно, чтобы, чтобы там поменялась ситуация? Ну, как мы видим, экономическая ситуация уже меняется, уже, в принципе, настроение общества потихоньку меняется. Значит, все не зря, мы воюем на самом деле с путинским режимом и пускаем его под откос. Ну, а пусть им под откос путинский режим, может быть, и Россия начнет меняться, потому что сейчас это просто большой кусок бесполезной территории, которая рационально не используется, а деградирующее население. Ну, это в современном мире она просто не нужна как таковая, как в каком виде она сейчас существует. А скажите, вас сейчас продолжают воспринимать как разведчика? Ну, согласитесь, это уникальный случай. Офицер ФСБ здесь, в Украине. Ну, на данный момент это уже редкие параноики. То есть вас не воспринимают как разведчика? Ну, сейчас уже нет. Редко такое бывает. А так, поначалу, конечно, люди паранойные. Некоторые не доверяли, там, не понимали. Ну, ну в основном, все очень отзычиво относились. То есть проблем на Украине вообще у меня, в принципе, не было ни разу. Везде я находил взаимовыручку и а ваша семья, вот ваша мама, ваша сестра, их же вызывали на допросы? Да, их все время вызывали. Ну, самый главный вопрос – как проморгали вообще? Вот как они упустили? Вот как. То есть они не понимают, как было принято решение, и нигде я не засветился вот этим вот решением. Ну, я рассказывал то, что я был в командировке в море, 36 суток ходил, и решение было принято там. То есть когда мне мой лучший друг Федор прислал фотографии там, там стояли люди, там они говорили, вот это там наши расстрельные, там или что-то такое, там. Ну, он уже за ДНР воевал. Я mm -hmm. понял, что все, это точка невозврата, я уже не смогу так вернуться, все мои лучшие друзья воюют там где-то на Украине за ДНР, а я буду сидеть. А ваши лучшие друзья сейчас там? У моих друзей ездило воевать шесть человек. Из них даже вот последние идейные, которые говорили, мы будем умирать за Новороссию, сейчас уже в Москве. И сказали, они разочаровались, Новороссия не состоялась, нас обманули. Вы были в Дагестане, так? Да. Я знаю, что вы в своих интервью проводили параллели, что там Россия, в общем-то, поддерживает нестабильность. Как это там происходит? Там это происходит так, что всегда нужен внешний враг. В России этот внешний враг, обычно, если нет врага государственного внешнего, то это всегда Кавказцы. То есть диаспора распускает руки, они на самом деле занимаются бандитизмом, наркотрафиком, прочими моментами. Поэтому их, в принципе, ненавидит все население другое ну, не только русские, да, но и другие нас меньшинства потом ненавидят кавказцев. Ну, так это все нагнетается, то есть Путин играет на этих низменных чувствах межнациональной розни. В Дагестане порядок, ну, понимая все, что можно было навести и можно достаточно быстро, но тем не менее религиозным фанатикам развязывают руки, они убивают людей там каждый день. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії офіцер ФСБ Росії Ілля Богданов, людина, яка перейшла на український бік, який з 13 липня вже тут в Україні, і фактично зараз добровольцем воює за Україну і за те, щоб і в Росії кращим було життя. А до нас приєднується політолог Андреас Умланд. Андреас, здравствуйте. Доброго дня! А як краще звертатися до вас українською чи російською? Як вам буде краще? ну, могу, как шоу у вас там, Российскую, э, да, так? Российскую, то проще российскую. Доброе. Да. Пане Андреасе, господин Андреас, сейчас говорят о том, что, в общем-то, Владимир Путин в России, он стал заложником, скажем так, разных кланов, разных направлений. Звучат разные фамилии, там, Сечин, Шойгу, Володин, Сурков, что это президент сейчас больше для внешнего мира, на самом деле там уже другие течения. Вот по вашему мнению, что сейчас происходит? Происходит, э, в России, и как это может повлиять на дальнейшее поведение этой страны и в частности самого Путина. Да, это интересный вопрос, и, конечно, каждый э, ответ на этот вопрос является в какой-то мере спекуляцией, потому что мы мало знаем про то, что там внутри Кремля происходит, и мы не знаем, какой там именно расклад сил и какие там настроения но мой эм, мое чувство или мой анализ такое, что скорее всего вот это ослабление России, которое зашло из-за падения цен на нефть и эм, из-за падения рубля, оно приведет все-таки к, эм, э, так сказать, брожению и эм, тоже более умеренной политике во внешних отношениях. И я думаю, что для Путина сейчас очень серьезно стоит вопрос 2018 года. То есть будет элита, московская элита еще раз готова поддержать его кандидатуру на выборах. То, что он будет избран, это, это всегда можно организовать, но будет ли элита за ним mm -hmm. стоять вот это я думаю сейчас такой центральный вопрос и это, они конечно все друг другу завязаны но они хотят сохранить систему и для сохранения системы путин сейчас может оказаться скорее проблемой чем решением вот так но ну, а вот сейчас появилась информация о том что сурков может приехать в так называемую днр об этом заявлял депутат левус от народного фронта что это означает будут принимать решения как им дальше быть, наступать, отступать. Это трудно сказать. Я думаю, это вот ТНР и ЛНР. Они сейчас, скорее, наверное, головная боль для России, потому что они как бы вышли с этими выборами, вышли из-под контроля Киева, официально как бы вышли и. Ну и теперь эм, непонятно, что с этим сделать, и, может быть, Сурков там будет как раз стараться эм, привести эти все структуры э, в порядок. Но, опять же, такой при приезд Суркова, с другой стороны, будет проблемой, потому что эм, это, опять же, укажет на, на роль России во всем этом, и это для Запада будет еще одним знаком, что эм, вот эти сепаратисты, они тесно связаны с Россией. Спасибо вам, господин Умланд. Це був Андреас Умланд, політолог, і ми говорили про те, як же власне внутрішня ситуація в Росії може вплинути на поведінку Володимира Путіна. А ми продовжуємо розмову із офіцером ФСБ Росії і зараз добровольцем у складі батальйону Правий сектор, людиною, яка воює за незалежність України. Це Ілля Богданов. Ілля, ви сказали, що у вас такое щущення словно ви вирвались із тюрми? Да. И сейчас можете делать то, что вам хотелось. Бы. Ну да, потому что как-то в России все равно чувствовалось себя очень несвободно и в определенных ну, именно системных рамках. То есть я был просто одним из там двух миллионов ФСБшников и охранников этого антинародного режима. Все время вот это чувствовалось, что все равно против совести охраняешь эту антинародную систему олигархов. Ну хорошо, а что вот сейчас, когда вы сейчас, вот вы воюете, в общем-то вы рискуете своей жизнью, а вы сейчас ощущаете, что вы творите историю? Ну, скажем, вот вы говорите, если уже так сравнивать это, вырвался из тюрьмы, то сейчас? Да, я согласен, что это? я безусловно считаю, что я участвую в таких исторических событиях, мне это очень приятно, и каждую минуту именно на этом гребне находиться на этой волне. Ну и плюс у меня как это курсы на созидание меня вот здесь вот посетил вообще. То есть? Ну, то есть уже хочется заниматься какими-то другими проектами, mm -hmm. заниматься вот именно российской эмиграцией, потому что, ну, почему Украина, да? Потому что это единственная, сейчас скажут неправильно, говорю, да, русскоговорящая тоже отчасти страна. Но так Но как она так динамично есть. будет развиваться сейчас, я искренне верю, что Украина в ближайшие годы, ну, новые технологии, что сюда зайдет и будет центром Европы становиться. То для русских, которые тоже креативной классы, куда им бежать с деградирующей Россией Путина? только в Украину. Почему? Потому что здесь ну, русскоговорящая, ну, похожая культурная среда. И все едут еду сюда, а не в Европу и в Америку. Если им ну, здесь предоставить какие-то... Ну, проще, чтобы здесь было. Чтобы уже встречали, чтобы было все понятно. Потому что люди пишут тоже. Вот мне мои вообще незнакомые люди с России. Как сюда приехать? Как? Что здесь будет? Вот. Ну, то есть люди хотят сюда ехать. Нужно и сюда. Ну, то есть все-таки не все боятся Европы и европейского курса Украины в частности. Нормальные люди приезжают сюда и пусть это даже будет такой обмен. Вот эти русскоговорящие Донецкие жители, которые, ну, в принципе, не совсем культурные, может быть, и особо они. Ну, в современном мире, мире там хороший программист больше пользы приносит, чем алкоголик-шахтер. Пусть они едут в Россию деградировать, а креативный класс, пусть лучше едет Но сюда. Мы, мы не будем так, скажем, обижать. Сейчас речь о том, чтобы, скажем так, эти люди и действительно поняли, что Украина с ними, э, те, которые действительно имеют какие-то пророссийские настроения. Но что сделать для этого, по, по вашему мнению? Там вообще все очень тяжело с местным населения. Даже. Ну, вот я в Донецкой области провожу большую часть своего времени. Там население на самом деле. Русская. Они даже они не русские, они просто русскоговорящие, я бы вот так сказал. То есть, в принципе, их можно заинтересовать только материально. Ну, это их уровень сознания. Но с другой стороны, это в основном, наверное, и Не правильно. все там есть нормальные люди. То есть даже из самого Донецка, сколько я видел, тоже воюют и в батальонах добровольческих. Но основная масса все-таки такая. Ну, скажем, если люди будут видеть, что действительно страна хорошо к ним относится, что им хорошо, что у них хорошие пенсии, зарплаты, э, там, не знаю, создаются новые рабочие места. Это же вариант действительно понять, что страна заботится. Это вариант. О тебе? Нужна сильная контрпропаганда в этом случае. То есть играть на контрастах, показывать, как в России на самом деле отношение к русским. Они хотят в Россию, Путин говорит, что защищает русских, а русские в России самый опущенный народ. И это ну, должна быть заслуга украинских журналистов. Если показывать эти контрасты, то Путин проиграет, потому что у них все построено на лицемерии и лжи в России. А в чем проявляется, вот вы говорите, опущенный народ? Вы не из такого уж маленького городка. Владивосток – это Владик, ну, скажем так, это большой город. Это, мне кажется, что там как раз ситуация получше, чем во многих населенных пунктах. Но опять же, это внутренняя политика Владимира Путина, вот проигрышной миграционной сфере и на нацменьшинцев, то, что оно играется. Получается, что диаспоры захватили в России все основные сферы, то есть начинаем бандитизм, качая госструктурами и ну, русскому некуда обратиться. Есть карательная 282 статья, и русских по ней садят, и все это понимают, и все тихо ненавидят друг друга, и все это разжигается. А в итоге быть русским просто стыдно в России. Экономика сейчас сильно влияет на сознание людей. Вот, и вот, кстати, удается ли вам поддерживать отношения, там, да. скажем, с вашей мамой, с вашей сестрой? Да, я поддерживаю отношения, ну, с мамой, как бы с сестрой, в основном какой политики, естественно, то, что я предатель в их глазах. А так, ну, у меня есть друзья, которые там и бизнесом занимаются и где-то и бывшие сослуживцы. Ну да, сейчас касается. Ну не все еще прозрели, но те, кто именно связан с деньгами, да, с бизнесом, уже все. Уже, прозр... уже Путин никого не переиграл, это факт. Уже все вот так. Ваше ощущение, действительно сейчас президент России стал заложником своей политики, и, может быть, даже заложником разных кланов? Вот то, о чем мы говорили с политологом господином Умландом. Да, я с этим согласен. Ну и плюс, там даже не сам Путин виноват. Это все-таки общественное мнение. Люди хотели вот этого. Крым наш, вот это все, это имперсости. Это уже ментальность российская. Шел и выход. Плюс он убил оппозицию, все националистическую переработал. Вы в общем-то, говорили о том, что да, вы сейчас воюете э, на стороне Украины, но в общем-то хочется уже заканчивать. Воевать, хочется начинать мирную жизнь. То есть вы связываете свои планы, безусловно, с Украиной. Да, да, я свои планы связываю с Украиной. Мне уже в администрации президента подписали решение о гражданстве. То есть я думаю, что да. в ближайшие месяцы я стану гражданином Украины, меня это очень радует, греет. Это вот, вообще, вот самое то, что в ближайшее время позитивное событие в моей жизни что вы будете делать? Может быть, кем вы будете работать? Что вы планируете? Чем заниматься? Ну, сейчас у меня есть некоторые проекты, ну, небольшие, то есть там будут такие, ну, через маленькие проекты, потому что на большие проекты не удалось собрать сумму, да, мы соберем деньги на большой проект и организуем, я думаю, фонд и будем координировать всю российскую миграцию. Я хочу заняться всей российской эмиграцией на Украине, то есть этих людей объединить, чтобы им было проще найти место и в работе. То есть многие приехали воевать сюда, да, добровольцами. Но война закончится все равно в ближайшее время. И им нужно будет приносить какую-то пользу государству, а не становиться тут лишними экстремистами. Mm -hmm. вот, поэтому нужно этим всем заняться и использовать именно потенциал людей, так как ехать, ну, сюда хотят приехать в любом случае. Люди пассионарные, активные, их нужно использовать дать им возможность пользу Украине приносить, то и себя реализовываться. Итак, есть первый вопрос к вам. Алло, слухаем о вас. Алло. Доброго дня, слухаем. Добрый день. До вас турбует Западная Украина. Э, да, я э, перейду на, на понятный им русский язык. Э, ну, я, я, мне не верится, потому что ФСБшник было хорошим воином Вот в, да, в батальоне там Хотел в Азов попал в правый сектор э, Не верите мне Потому что да, может быть это экстериз э, Шпион Понимаете? Вот придет время и увидите Что, что он Действительно Мы срозумели вашу недоверу И так Илья Но это нормально Это нормальное мнение Я вообще за плюризм мнений Почему бы и нет. Ну, вот вы э, чувствуете, что сейчас все меньше людей не доверяют вам, да? Ну да, это вообще единица. Просто единица. И, ну, кто не доверяет, я говорю, ну, поехали в аэропорт со мной. Повоюем. Там вообще, в принципе, шансы там. Вот у нас ездило пять человек, вернулось, оттуда три из наших, кто находился в башне. А вы были. Да, и какую информацию я вообще могу здесь добывать, как разведчик. Это, в принципе, нерациональное использование меня было бы. Как я считаю, на низах. То есть у вас нет доступа к информации, так, скажем так, так, которая может быть полезна так, в России. Ну, вот такая агентура российская была на высших чинах в Украине, их вы, вы, вышибая, сколько этими иллюстрациями и прочими моментами. Посылать вот так вот, дедовскими методами, какими-то, это совсем. Как вы думаете, насколько сейчас сильна российская разведка в Украине? Ну, ну я думаю, она еще занимает да, определенные позиции, но будет все с уходить на нет постепенно. наступное запитание. Слухаем о вас. Добрый день. Добрый день. Хотелось бы высказать слова поддержки Илье и, в общем-то, благодарности в том, что он подтверждает своим примером, что есть еще люди в России, которые не полностью потеряли, ну, можно сказать, совесть да, или рассудок под воздействием киселевщины. Вот. И э, вместе с тем интересно, вот Илья молодой человек, это, насколько я насколько понимаю, <coughs> всего лишь старший лейтенант, вот, ну, наверное, строит планы на семью, есть девушка, то есть вот уехал, порвал, э, скажем, со своими корнями, как это выглядит, то есть общается ли со своими родственниками, как они оценивают его поступки. Спасибо. Да, спасибо большое за слова поддержки. Они всегда очень мотивируют, да, и помогают двигаться вперед. Ну, с родными общаюсь, да, но ну, как бы не особо мало. С друзьями как бы вообще сразу стало понятно, кто друг, кто не очень. То есть некоторые сказали, а зачем ты мне пишешь? Мне же сейчас типа в контору из-за тебя вызовут. Ну, то есть люди там... Так. Но друзья тоже у меня есть хорошие. Некоторые я даже присылал вышиванки в Владивосток. Да, просили еще. И детям своим тоже просили. Вот, но естественно буду уже здесь жениться и заводить детей, жить в новой Украине. А вот смотрите, вам 26 лет, и вы действительно очень многого достигли, причем в такой сфере Федеральная служба безопасности России. Вы офицер, старший лейтенант. Вы во многих местах работали, хорошая карьера. Как вы успели? Ну, закончил институт и по собственному желанию поехал на Кавказ. Он тоже попал на боевую заставу, ну, получил участника боевых действий. Ну, то есть, а все очень линейно, хорошо развивалось. Но ну, в Приморье, потом сначала был в, ну, по краю в инспекции, потом именно в городе управлении. То есть, в итоге я служил в трех минутах от своей квартиры. Mm -hmm. То есть у меня еще и своя квартира была. Ну, короче, все было здорово. Но это было бы линейная жизнь, то есть этих двух миллионов охранников путинского режима. И вы решили идти. Как вы вы подчеркиваете все время по зову сердца, за да, зовом сердца. Да, то есть вообще я считаю, что нужно всегда именно чувств, ну, свое предназначение почувствовать в этой жизни и идти путем сердца. И тогда вот жизнь одна как пазла будет складываться и все будет замечательно, и никогда не будешь жалеть о том, что происходит. Оно немножко страшно, но на самом деле все складывается именно так, как должно быть в итоге. И есть следующий звонок. Алло. Здравствуйте, это Владимир из Запорожья. Я хочу спросить у Ильи, что вот он во время своих боевых действий, ему приходилось вступать в контактные перестрелки, где он видел врага, стрелять, и ощущал ли он дыхание смерти, что вот-вот-вот и уже все. ему за звонок. Ну да, контактный тоже был, да, ну, прямой контакт, ну, на расстояниях не 5, не 10, не 20 метров где-то, ну, метров самые ближайшие, метров сорок, наверное. А именно, ну, дыхание смерти, скорее, это Ну, когда крупнокалиберными пулеметами стреляли. Вот так прижимало к земле настолько, что я так ползал, что мне потом приходилось эти подсумки пришивать бронежилету по новой. Вот так немножко было. А так в основном как-то ничего особо и не чувствуется. Просто осознанность повышается в эти моменты. Ясность сознания. У меня такая реакция. Наступное запитание. Слухаем. Алло. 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 Доброго дня. Алло, здравствуйте. Это Запорожье, Александр. Алло. Так, так, слухаем вас. Говорить, будь ласка. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, те офицеры, которые перешли в Крыму на сторону российского флота, вот кто они для вас? Предатели, приспособленцы? Может, какая-нибудь другая версия есть? Спасибо. Дякую ему. Ну, для меня лично, это все-таки приспособленцы какие-то люди. В основном. И потому что я не считаю, что там и нам были такие идейные люди. Ну, в своей большей массе. Наверное, есть там люди, которые там мечтали там, о России и прочих, но в основном, опять же, и они купились там за какие-то материальные блага. Подведем итог. Итак, вы собираетесь оставаться в Украине, вы хотите работать здесь. И вот вам хотелось бы все-таки, чтобы Россия тоже стала другой ну да конечно чтобы она тоже менялась из, на путь созидания и развития чтобы люди использовали свои возможности и уже не деградировали а именно развивались то что двадцать первый век уже пора мыслить по новому эти все пережитки старого оставить в прошлом спасибо илья Сьогодні нашим гостем був Ілля Богданов, офіцер ФСБ, старший лейтенант, людина, яка зараз добровольцем також захищає Україну, українські цінності. у складі батальйону Правий сектор. Дякую всім, хто був з нами. Випуск провела Ольга Ксьонс. До зустрічі. На слуху, на слуху.